хочу город, манящий в огнях, или мне по плечу город, стоящий в огне. Лучше сидящий, курящий на картах, вождь революции, кричащий в окне. Андреевский крест, крест красношеек, звезда героя на груди или ермо на шею. Свободные индусы и безголовый шейх, или добрый король из 100 сытых пажей. Моя задача красным сделать это небо, сытый по горло нехваткою хлеба. Мы не болеем нехваткой лекарств, тупая, трусливая, темная паства. Устали, усталостью стали. Я с вами буду говорить устами Сталина, и будь ты тут так валенок, одно пойми: ты никогда не будешь такой, как они. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, чтобы тебя не ждали. Сынишка явно полетел, охвачен пламенем. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, что ты на баррикады. Сынишка бьется за свершение правды. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, ты революционер. Это огонь, селяви, селягер. Что я хочу, это призрачное счастье, или мне по плечу призрак коммунизма. И мне не страшно ради идеи этой пасть. Ты оглянись, мне страшно за отчизну. Это бизнес, ничего тут личного. За тобой уже отправили опричнину. Метлой поганой будут гнать собачьи головы. Прислушайся, по ком звонит там колокол. То-то и оно, кол твой заточили, а то попался вон какой красноречивый. На чили и на расслабоне мы тут правим. Вся власть от Бога, за упокой, за здравие. Вставлены в тиски, смесь взрывоопасна. Загорится триколор и станет красным. Скоро вернутся сыны из Малороссии, обиженные властью солдаты и матросы. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, чтобы тебя не ждали. Сынишка явно полетел, охвачен пламенем. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, что ты на баррикады. Сынишка бьется за свершение правды. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, ты революционер. Это огонь, селяви, селягер. Что я хочу? Немного справедливости, или возмездие богини Немезиды. Просить милости у вашей милости. Нет глаз, но есть меч у Фемиды. Нет денег, но есть ярость у нас. Горе от ума, от безумия, счастья. Горят леса и пригород в огне. Уже зреть будут на скотском дворе. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, что ты на баррикады. Сынишка бьется за свершение правды. Этот город в огне, этот огонь во мне. Нам легче поджигать его, ведь мы на дне. Скажи родне, ты революционер. Это огонь, селяви, селягер. Как следопыт, из-под копыт, издревле истину свою пыль. Истреблены, как епископы оригинистов, катаров, несущие быль. Тыльную сторону душной души, дезинфицирую, глубже дыши. Фокусы Джокера покажу, хочешь, как исчезают карандаши. Что ж, малыши маловерные, милые, милости просим наши ряды. Я вам не мир, придется меч, стены, маски, QR-коды. Не выходи из комнаты, не выходи из комы, лежи. Мы тебе сомы подцепим, оденем VR, подключим 5G. Ты покажи просто пальцем, какой тебе больше нравится цвет. Все остальное решили уже за тебя, и на остров купили билет. На марлезонском балете мы засиделись, и нам надоело. Давно от мысли пара к слову, от слова пара к делу. Север с паком парабеллум, пусть первыми ходят белые. Нас, красных, легион, левой, левой. Нетленные книжицы дедушки Ленина сквозь поколения актуальны, накалены до предела, мы все тяжело больны и закабальны. Здесь нет твоей вины, что ты пока по праву рода. Мы просто морлоки, придем за тобой по праву природы. Попробуем деньги народа вернуть из самых далеких дальние дали. Быдло, ну-ка, в свой стал. Сестра, утюг и паяльник.
Пока вы на нагорных виллах точите омаров, мы точим виллы с топорами для игры в кальмара. Пока вы без конца кутите тройка с бубенцами, едим конец без соли, сводя концы с концами. Концлагерь вам не поможет, ни цифровой, ни аналоговый. Ножницы между богатым и бедным отрежут тело от головы. Отговорить волков от охоты — это безумно и бесплодно. А уберечь господ от илотов посильно только Господу Богу. По миллиону на убыль каждый год, вот это уже перебор. Это уже 30 лет подряд, и это уже белый террор. В белых перчатках возьмут аккуратно и упакуют в коробку, а глаз треугольный тебе на могилку поставит хлеба и водки. Капитализм — это счастье, и в общем и целом вполне заебись. Тут ебаное правило, главное ты только не смотри вниз.